Perfectly fine. Okay, perfect. Just checking everything, because sorry for such a long ass delay. Alright. So the scientist got killed. Seems like we have nothing left to do but just rush. Okay, good. What am I doing? Nothing here. Surface tension. Can I go back? Immediately going back. Okay, 1, 2, 3, 4, yeah, everything works fine. Just constantly checking, you know, you never know how to. Wow, somebody's attacking me pretty badly. Okay, understood. There is some really serious shit is going on. Okay. Okay, so this is not the way. Okay, so maybe we have to just wait, you know, just trigger the helicopter and just go back. So it may be fly away. Okay, well, everything works fine so far. No, the helicopter does not want to leave. That's so weird. Seems like we can kill it, but not even a single one hit at him. Are you serious?
Okay, something different then. Okay, saving the game. Head crabs. How did I miss? What is going on with me?
Okay, understood. Yeah, whatever. Okay, needs to be careful. Interesting.
Okay, I think we have to just go up as much as we could. Yeah, quite hard. Fuck. Why he's not jumping? Happened. I got stuck. Okay, there should be the way to go around them, I'm pretty sure. Understood. Thank you.
why he's not blowing up. What the fuck is going on? Okay, finally I killed them. Yep, everyone is dead. Okay, let me save. Okay, this door is locked. Yeah, let me save. Nope. The best way is to do like that, I think. How do I miss? Okay, good. Okay, we need to do something. Oh, nice glitch. Okay, I see. Help. Somebody, please help me. I'm dying out here. Please, help. Who is that? Shit. Yeah, very weird. Super weird. Let me save.
Can it open the door? Okay, let's go back. How to get there? Understood, understood. Yeah, we definitely have to go to the other side, for sure. So confusing, I have no idea what to do. Actually, let me check. Let me check how the video looks like. That's weird. Okay, understood. That's better. He's still alive. Okay, understood. Oh my god, this game is impossible. I swear. Finally, finally I fucking kill him. Okay.
That's it, I hope we're done. Okay, well, the graphics is not going up, so I guess we're just gonna come back the quality and... Okay, let's restart the stream. You're heading to the Lambda complex, aren't you? I was heading there myself until I wound up here and, well, simply lost my nerve. Take one look through that door and you'll see what I mean. If you intend to go on, then I beg of you, proceed with extreme caution. Wow, interesting. So weird. The fuck, what's killing me? Understood. Okay, okay. Understood. Understood.
compressed it. Wow, nice. Finally, new gun. Okay. Why are you hitting me, you idiot? Nothing's left. Are you serious? Fuck.
Oh my god, why it's so fucking hard? Wait, what should I do here? Hello, sir. Okay, we might live longer if we work together. Not bad storage, really not bad. Okay, hopefully we're gonna have everything. So this is the wrong way.
Okay, and how to reach this one? Let's do like that. And what next? I'll stay here and guard this area. Okay, I'll cover you. Why there is no ammo, I mean armor? Beautiful.
it goes through the wall. Perfect. Fucking fast. Oh, is that a bug? Shit.
Alrighty. Wow, why it's so fucking complicated? Fucking serious. It's fucking impossible.
О, здорово. Здорово, Жека. Ку-ку. Мне надо болеть и не спать, чтобы тебя поймать. Здравствуй. Здорово, здорово. На, мне тоже надо не спать. Да ё-моё. Не, Халфа супер игра. Просто я немножко приболел чутка. Ты что-то вообще сейчас мозги не соображают. Все, все донаты убраны, все убрано, никаких, блять, вам. Все, что-то я просто понял, что не в деньгах счастье. Лучше дошираком питаться. И вот, и просто. Вот лучше я буду другим ребятам кидать денежки. Вот, а так, да. Шо ты, да, все, никаких донатов, все, только подписки, либо чирсы. Все. Надо... Ну, это просто для тех, кто реально хочет поддержать все. Никаких денег, ничего. То есть, что ты хочешь? Что с тейбэк? Это Гордон Фриман. Ты чего? Гордон Фриман. Да, поэтому... Поэтому, да. Тем более, я знаю, что там... Ну, зачем? Зачем деньги? Слушай... Это тебе я могу скинуть, потому что, ну, в принципе, да, знаешь, соотношение доллара и рубля весомое достаточно, поэтому это нормуль. Не, не надо, не надо. Донат нам не нужен. Не-не-не. Вот самый лучший способ поддержать меня в будущем, а лучше сейчас, это, конечно же, подписаться на канал. Потому что, по-моему, он стоит 130 рублей или 150 рублей, не помню, сколько у вас стоит. Больше мне не надо. Все, если ты это сделаешь, я тебе буду бесконечно признателен. Все, никаких денег мне не надо. Ну, а чирсы это уже для когда-нибудь там. Если заработаешь чирсы, можешь чирсы кинуть. Ну, не надо, не надо, реально не надо. Да что такое? Да это какой-то дичь. Почему эти вартигонты? Вартигон, все меня валит, все меня вообще жесть. Вижу, вижу, спасибо большое. Только почему оно не сработало? А, потому что ты должен кликнуть. Потому что ты должен кликнуть. Вижу, вижу, спасибо тебе огромное. Ты должен кликнуть, поделиться. Поделиться, сказать всем, что ты присоединился к элитным кадетам. По-моему, там в чатике сейчас тебе выскочит. Хотя подожди, подожди, должно ж появиться сразу же, как только ты нажимаешь. А, надо ж на кнопку нажать. Спасибо огромное. Во, появилось. Да. Так, подожди. А у нас появилось это уведомление? Да, все ж появилось. Так, ну-ка, стопэ. Потому что я тут все переиначил, я тут все по-другому сделал. Вообще по-другому. Извини, сейчас я дай посмотрю. Не, все должно быть нормально. Выскочило уж уведомление, да? Да, все окей, да. Что элитная кадеты же, да, появились? С этими стримлапсами все, шикарно. Welcome to the Elite Regiment Cadet Corps. Элитное подразделение кадетского корпуса. Во, все. Смотри, какие смайлики там классные. Да, все, и никаких донатов, все. Вот это самый лучший донат, понимаешь? Ты поддерживаешь и меня, и площадку, и самого себя, и вообще все круто. Так, слушай, прикинь, я забыл, куда идти. Я только что вышел и уже забыл. Так, ну... А, все, ты должен мне открыть дверь. Давай, пошли.
Я самому иногда Twitch день творит, да. Не-не-не, это не Twitch, это стримлапсы. Стримлапсы. О, видишь? Играл в Half-Life первую. Настоящую, 98-го года. А вот моё так. Ебать, ты старый. Это все из Аркейна? Да, Аркейн, блин. Надо будет посмотреть Аркейн этот. Чего его так все хвалят? Ничего себе, как я четко. Да, Аркейн. Это 100 из 10, блин. Мне, в принципе, игра в кальмара очень сильно понравилась. Очень сильно. Да, сейчас второй же сезон выйдет уже, да. Да что я беру? Да, я хочу Доту посмотреть, наконец-то. Ну и, наверное, придется Аркейн тоже посмотреть. Потому что это чуть ли не самое... Великое что-то там, и сценарий, и вообще да все, и графика там классная. Ну, типа получше, чем в Доте. В Доте какое-то полуаниме дешевое, как Кастельвания, это Кастельвания вышло. Вообще, блядь, до сих пор так и не посмотрел второй сезон Кастельвании, это просто жесть. Игра всего моего детства, так и не посмотрел ее. И, наверное, и не посмотрю, серьезно. Настолько это говно. Ну, это важно, да. Просто в Доте там слишком сильно разбираться надо. Это типа для тех, вот как вот, знаешь, Фантом Ассасин, а ты такой, Марта. И все такие, чё? Не Фантом Ассасин, а Мордред, да? Вот типа вот для таких вот людей, задротов. Так, подожди, что мне надо сделать? Почему ты со мной не идешь? Давай, тим-ап. Да, сложная игра Half-Life, очень сложная, но мне очень нравится. Я еще ни разу в YouTube не посмотрел и ни разу брата не спросил. У меня просто брат фанат всей Half-Life. Вот, и он меня заставил в эту игру пройти. Вот сейчас я прохожу, еще ни разу в YouTube не полез. Но, блин, сколько раз было уже. Ну, что ты не открываешь? Ну, давай, иди сюда, йоу. I'll be happy to survive this without my cards. Хороший английский. Все понятно, только вот если бы его в 10 раз... Вот если бы в 10 раз громче диалоги были... Вот видишь, в настройки иду, аудио, и здесь вот только громкость звуковых эффектов, громкость костюма, нахер мне громкость костюма. И громкость MP3 это тоже, то есть громкость музыки. Ну, Black Mesa потом следующая будет ремейк. Поэтому, ну, потом уже все халфы будут. Надо еще Oblivion закончить. Вот с учетом определенной статистики полиции США, то, что у тебя баллы канала кровь, это связано? Блин, спасибо, что сказал, надо срочно это изменить. А то многие не поймут меня. Ой, ёпта. Все, уходим. Да, надо убрать эту фигню. Да, эту херню надо убрать. С кровью. А то многие могут не понять. А то ж я ж типа все четкий стал. А то все-таки, подожди, полиция, кровь капает, когда ты меня смотришь. Че? Знаешь, ну. Сейчас, погоди. Так, нет, ты тут сиди. Так его надо по-любому убить электричеством, наверное, да? А, тут стелс, пацаны. Ой. Так, я понял. Славе. Да, что-то Слава совсем пропал.
Это, кстати, с подачи славы, я не буду скрывать, что это он меня так немного надоумил. Он просто бесконечно эти чирсы кидал, бесконечно подписывался. Я такой, типа, что ты делаешь? Типа, нахер ты это делаешь? А потом я захожу в payout, там, где выплаты Твича, я смотрю, блядь, у меня бабки приходят. Я такой, чё? Типа, за много-много лет, да, за 3 года сотка накопилась. Ну, я такой, типа, а мне больше и не надо. Слушай, мне больше и не надо, зачем? Зачем мне донаты какие-то? То есть, если ты хочешь заработать деньги, иди и работай. То есть, вот это мое мнение. Да, хочется, конечно, за свои труды больше получать, потому что, знаешь, как бы тоже я столько всего делаю. Так, сейчас, погоди. Тут надо... Понял. Вот тебе бесплатная идея. Меняй баллы канала на жетоны. Точно. Шикарная идея. Надо скачать. Не на жетоны надо, а вот эти. Да, жетоны, как полицейские значки, такие щиты. Главное, не дай бог, звездочку не поставить. Потому что звездочка — это шериф. А шериф — это жестко. Потому что шерифы тут отвечают за тюрьмы. То есть, если поставишь, блядь, звездочку тоже доебутся, скажут, что ты, блядь, в тюрьме нас, сука, держишь и звездочки собираешь. Эти шестиугольные звездочки. Да я ебал, как тебя обойти правильно. А, понял. Окей, я ухожу. Боже, какая-то странная игра все-таки вообще. Я представляю, как в те времена, наверное, у людей просто мозг взрывался. О, мировец, здорово. Говорю, все, типа, забудьте про Фримена, надо убираться с базы. Но мы продолжаем искать группировку Лямбда. Которые вернулись из мира Дзен. Ну, как мне брат рассказывал. И сейчас мы изо всех сил должны постараться до них добраться. О, понял. Что там по симптомам? Блин, я сегодня же, кстати, в больницу ходил. Я сегодня в больницу ездил, у меня этот... фарингитис... Там что-то там, короче... Короче, жесткая ангина справа. Ну, у меня месяц это уже, но я как-то думал, там, выплоску, знаете, фурацилином полощу, вот это все, брызгал горло, но ничего не улучшалось. Сегодня просыпаюсь, я такой понимаю, что мне пиздец хуёво. Там выписали кучу антибиотиков, короче, буду лечиться. Но самочувствие у меня было хорошее очень. Я не понимаю, что произошло. Так, ну-ка, да, еще раз. Чуть-чуть вперед. Чуть-чуть вперед и ко мне, да? Блин, все, он поймал. Все. А здесь как по квадратам высчитать? Ой. Я все понял. Так, это значит вот так вот надо смотреть. А, чуть-чуть вперед, и он в воротах стоит, да? Вот так вот. Надо с одного удара его снести. Все очень индивидуально. Но я сегодня решил спросить врачей по
приколу. Они такие, да, все нормально, бля. И до там дети на эвелах лежат. Вот это был прикол. Это было зрелище. Я прям такой сразу себя здоровее почувствовал. Ну вот с первого удара все нормально. Но не надо париться. А то ну реально непонятно. И... Да, когда увидел этих бедных детей, я такой, знаете, дайте мне просто таблеточку, и я пойду домой. Я не хочу тут лежать. О, я, кстати, на улице сегодня сидел. То есть там даже нельзя в больнице быть, потому что там все так переполнено, там так между койками ходишь. И клянусь, ребят, так и было. Такая дичь. Но все веселятся, все такие что-то довольные, такие, ой-ой. Типа у тебя горлышко болит, такой, ну ничего, ё-моё. Я такой, да, у меня там полгорла в гное. Не глотать, ничего не могу делать. Да, все нормально. Блин, ну и глюки, конечно. Надо из-за вайтскрина, из-за широкого экрана. Поэтому я не хотел играть на широком экране. Но перенастраивать стрим, у меня я через карту захвата просто играю в эту игру. Если я буду еще эти квадрат этот настраивать. Так, как туда пройти? Наверное, все-таки надо все-таки продолжать стрелять этой штукой. К сожалению, да. Так, ну давай, наверное, надо выстрелить чуть-чуть повыше. Снести ворота надо по-любасу. Охренеть, как я промазал, ладно. Давай еще раз. Че, все попало, Женя? Бля, ну ты даешь. Да, вот это, кстати, вот это я очень сильно скучаю, вот как у нас в Беларуси было, и, ну и вообще и в России, наверное. Что, бля, если у тебя температура, там все, никакие больницы, дома сиди, вызывай, жди врача, а тут не так. Тут вообще не так. Тут если вызовешь врача, то тебе кирдык будет. Потому что страховка, потому что деньги. Так, я понял. Не сюда. Да, и у вас это, конечно, бесценно. Блин, это так круто на самом деле. Слушай, значит, наверное, эту башню надо снести. Водонапорную. Может быть, там что-то будет с ней. Хотя... Так, ну давай вниз тогда ударим по вот этой части. Хорошо, может быть, надо снести эту башню электрическую. О, мировед тебе может рассказать, сколько мы с ним часов провозились тут на одной. Ну, я просто не знал, что надо ломом пробить. Там были две трубы. Круто. Халфа, конечно, жесткая игра. Неудивительно, что в детстве, я когда помню, она, если она у кого-то и была, ее никто никогда не мог пройти. Ну, никто не мог ее пройти, потому что никто не знал, как в нее играть. Давай побольше туда, в ту сторону. Значит, надо снести забор, ясно. В молоко, просто в молоко.
херню снести. Да ё-моё. Так, теперь надо вверх и влево. С такими темпами скоро в дзен попадем. О, неужели мы в комплекс лямбда пришли? Лямбда комплекс, неужели? Ура, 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 ура. Forget about Freeman. Забудьте про Фримена. Ой, откройте дверь. Так, меня сейчас грохнут. Понял. Да, игра ломает вообще, все ломает. Значит, проходить надо было вперед просто. Давай, что ты стоишь? Вперед надо тут пробегать, тут их бесконечно. Как пусть они сражаются тут. Очень жесткая игра, конечно, очень жесткая. Куда мне идти? Значит, наверное, все надо открыть просто. То есть сначала идем направо. А
может быть, нет. А, меня рыба фигачит. Какая-то жесть. Но я в комплексе лямбды уже, поэтому, в принципе, неплохо. Все, надо их уничтожать, понял. Все, сейчас будем уничтожать их просто. Так, сохранюсь и вернусь обратно, если можно. Окей, и мы идем вниз. Аккуратненько, аккуратненько. Уэст. Ух, эти барнаклы. Ну, здесь барнаклы классные. Конечно, они прикольные. Понял. Давай. Да, ну и жесть. Гаджет. Давай. Ну, брони нету. Что делать мне? Ладно, погнали.
где сохранился? Сейчас не пройду. Я не знаю, как это пройти. Да ты серьезно? Слушай, это прикол какой-то вообще. Что это, радиация тут? Бля. Да ё-моё. Да, окей, нормуль. Откуда, что меня коцает? Да ты серьезно? Бля. Hey, Nicholas 7655. What's up, my friend? What's up, what's up, what's up? Фу, finally, наконец-то. Can you say N with something above? I don't know. I don't know what you're talking about, my friend. Oh shit. What you from? What? What I am from? What do you mean, my friend? Please tell me what you mean. What you from? Так, okay. So I think we have to maybe destroy one of these things. No. It's not this one. Хорошо, надо выходить из этого комплекса или там в мир дзен. Ой-ой-ой-ой. Now, can I go inside? Nope, it's not this one. Что ты такой? Ну это мои зрители, да. А чё, как в танк сесть? Почему я в танк не могу сесть, реально? Ну, окей. Что ты такое? Активировать как-то. Почему так не работает?
пусть они друг друга перебьют просто. Реально, я сейчас скрипт врублю, все, и пусть они друг друга убивают. Что-то сегодня меньше 80 градусов не падает вообще по Цельсию. Температура ноутбука. Не понимаю, что такое. Опа. Понял. А, все, не буду уже перезагружаться уже, ладно. Идем как идем. Купи термопасту из жидкого металла, поменяй градусов 5-18. Я ж не буду лэптоп тебе разбирать, это ж ноутбук этот крутой. Проще его продать и новый купить, серьезно. Слушай, что за бред? Почему я не могу внутрь залезть? Как? Как он сработал? Знаешь, сколько в мастерской за это у нас там 300 баксов возьмут? Ты ж не забывай, где я живу. Да ладно, все, забей. Все нормально. Все нормально, моя ребятушка. Спасибо, что ты переживаешь за меня, но нормально. Я понял. Эйм, уровень Вослер. Да, вообще вслепую вообще играю, стреляю. Да где этот корпус лямбда? А, оно открывается. Ясно, они сносят стену, я понял. Ёбаный Вартингтон. Вартигонд, Вартигонд. Откуда они появляются? Откуда они появляются? Так а чё, стена падает? В чём прикол? То есть, может быть, надо это... Чего они хотят? Ну, давай арбалетом, что в принципе арбалет мощный тут. Задолбался. Все, ядро лямбды. Чё там такое? Ой, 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 ой. Все, нормуль, погнали, погнали. Я сохранюсь. Я сохранюсь. It's okay. Да, спасибо большое, Рейвен.
Мне Жень что сказал, надо поменять эту дурацкую кровь. Я не знаю, что она там делает уже так долго. В принципе, ребрендинг уже был сделан давно. Да, ясно. Все, из мира дзен уже повылазили эти ебаки. Кстати, вы не поверите, в этой игре есть автоэйм, автоприцеливание, и оно такое ебанутое. Но оно работает. Я просто обнаружил, когда я против солдат стал сражаться, типа, чё оно мне в голову целится, бесконечно как будто в тело я стреляю. А потом я зашел в настройки, там автоэйм был включен, я такой, офигеть. Так, тут все закрыто, это хорошо. Hazardous material. Так, сюда можно? Да, сюда можно. Ну, все-таки, наверное, после этой игры надо идти в Half-Life 2, а после Half-Life 2 лучше в Black Mesa, чтобы хоть чуть-чуть как-то... Или, может, сразу после первого Half-Life в Black Mesa идти. Просто она длиннющая, зараза. Она еще длиннее, чем оригинал. Что они там эти солдаты делают? Это эти ниндзя. Condition Zero. О, да-да-да, точно. Есть же еще дополнение первой части. Я двоих убил. Слева. Справа. Куда ты вылезла? Нормуль. Отлично. Нормально, нормально. Две брони снято, нормально. Condition Zero. Да, там еще что-то было. Там blue что-то, blue lambda или какая-то голубая лямбда. Ну, что-то там еще было третье, вроде, не? Но они там, по-моему, не такие уж и важные по сценарию.
Если я ничего не путаю, может, и путаю. Не, официально так вот это операция 0, ну и сама халфа, ну да. Значит, это просто любительские моды. Угу, о, вижу, куда мне надо, окей. Сейчас пойду спущусь вниз, подлечусь. Сотка? А, странно. Странное число тут на вот этих... То 50, то 80. 100, по-моему, ни разу не было. Так, это чё? Какой-то лифт. Ну, я не знаю, как далеко до мира Дзена, но если мы сегодня дойдем до мира Дзена, то все, я думаю, на этом надо остановиться в халфе. Потому что, ну, хочется, чтобы растянуть удовольствие. Хочется в Oblivion поиграть, да вообще много чего хочется. В New World, например. Халфа халфой, а Oblivion, да. Не, Oblivion потрясающий игра. Мне только не нравится, когда во врата Oblivion идешь, и там эти бесконечные подземелья. Ну, немножко они напрягают что-то меня. А так не. А так игра, по-моему, гораздо лучше, чем Skyrim. Skyrim какой-то он. О, чё. When we realized that you might actually make it here, we drew straws to see who should stay behind to let you through. Obviously, I drew the short one. My colleagues are waiting at the tip of the Lambda reactor. Waiting for you, I mean. The reactor is shut down right now, but you can activate it on your way up. You'll have to flood the core anyway to get into the teleportation labs. You're not authorized to know about those. But I can see you already know a great deal more than any one man is supposed to. Ничего не понял, но окей. Что-то там он говорил про кор, про ядро лямбды, что они меня ждут. Почему он ничего про мир Дзен не сказал, я не знаю. Давай открывай дверь, Чухча. Так, давай. А почему для тебя? Вот объясни, вот поясни, почему Skyrim мертв. Вот просто в двух словах буквально. Потому что кроме того, что там атлетику нельзя качать. А, наверное, вот так вот просто надо нажать. А, все, понял. Ведьмак. Что это за говно? Ой, кто там идет? Да, да, Ведьмак. Да. Ведьмак классная игра. Мне просто не нравится, что это третье лицо. Именно Ведьмак. То есть Ведьмак великолепен, но от первого лица это вообще по-другому как-то, знаешь. Совсем по-другому. От первого лица. Подожди, может быть, здесь надо стрельнуть? Очень странно. Так, это что?
Не, что-то мы не то делаем опять. Ну, вообще-то еще Daggerfall очень классная игра, я вот уже недавно вот играл. Который второй, до Morrowind, блин. Очень классная игра, так жалко, что я только в 2021 году про нее узнал. Почему я не смог активировать, выстрелить? Что это за пушка из Матрицы? Слушайте, по-моему, такая пушка же в Матрице была, да? Когда это, лазерная. Наконец-то мне нормальное оружие дали. О, WhatsApp. Как дела? Let's get the hell out of here. Давай уберемся отсюда к черту. О, тут вообще весело у вас, пацаны. Понял, надо activate core сделать. А как именно его активировать? Убит, убит, убит. Убит. Так, вижу головоломочка. Так, flow to main reactor, понял. Идем к главному миру. Так, radiation hazard. Радиоактивная опасность. Давай дальше. Так вот, реактор. Который охлаждает. Так, сюда пройти мы не можем, значит надо... Подожди, no access, flow from cool system, окей. Так, я что-то открыл. Так, я не знаю, что я сделал. Но вентили не работают, да, больше? А, они перекручиваются, понял. Вот я один раз кручу, все, ничего не трогаю. И он возвращается, я понял. Может, одновременно надо как-то очень быстро. А-а, не. Что-то не то. Окей, окейушки. Coolant tank. Блин, они его убили. Танк реактор, maintenance station. Окей, давай сохранимся тут.
вообще не понимаю, что делать и куда идти. Тут там со спины появились. Да, хит-крабы веселые. Веселые тут ребята, они такие жесткие. Окей, нормуль. Первый памп. Да, заебись. Ага, так это первый. Отлично. Так, первое включено. Осталось еще два. Еще две осталось, окей. Так, в противоположную надо идти комнату, окей. Вот вторая система. Барнаклы. Бля, в броню попал.
Так, а чё там внизу? Ладно, похер. Всё. Cadet. Hey, boy. 8888H. You mean a normal state trooper? Nope. This is not correct. You know, there is many types of cadets in our country, in our great country. Okay, so I have to go all the way back. Alright. Name be Avery Law. Okay, I think we have to go back all the way to the AUX thing. AUX tank reactor access, yes. Bro, man, let me finish the Labda complex. I'm playing more than 2 hours here, so I have to kinda concentrate. Bengals won, by the way. What are you talking about? Слушай, какой-то там долбоёб, блядь, бой. Что-то он меня напрягает. Может быть, ему мутик дать, Рейвен? А ты можешь мут дать? You Russian. That's correct, comrade. Okay, so we're opening this one, and let's open this one as well. Oh, shit. Да, пусть отдохнет чутка. Спасибо. Еще законы называть, блядь. Знаешь, жалко нельзя, вот на английском это не звучит, но можно же сказать, что типа, а на спину тебе не насрать. Ой-ой-ой-ой. Так, ну все, реактор включен. Мирдзен. Давай, надо хотя бы в него зайти сегодня. Я уже, наверное, завтра закончу. Халфу. Ой. О, ура. Все пособирали. Вы знаете, сколько, кстати, кадетов вообще? Вот кадет имя, да? Это настолько популярное тут звание, что тут кадеты просто везде. Пожарники. У шерифа, у полиции, у этих, как волонтеров есть. И несколько типов. Так, supply. О, ну чё, как дела? You might live longer. Мне нравится, как он говорит, типа, you might live longer. Если пойдем вместе. Сюда нельзя, сюда закрыто. Ух ты, что это такое? А что это такое? Все, телепорты? Отойди. Да, NPC тут четкие, любят они тебя заблокировать, бодиблок поставить. Как он стреляет сквозь дверь.
Il y a un poignant. Il y a un petit poignant. Хорошо, упал тут, давай сохранимся. Порт 3. Так, куда порт 3 приведет? Так, опять то же самое, окей. Сейчас порт 1 нас выведет обратно. Джимен. Подожди. Он в портал уходит, да? Да отстань ты! Ведь уж, кстати, убить можно, я знаю, в первой халфе. Налево. Ясно, значит, особо нам не надо с ним тут нянчиться. Так, окей, ждем. Ну ладно, увидели Джимена, прикол. Четвертый. Куда четвертый нас выведет? Так, все забили. Тогда четвертый нам не нужен. Шестой куда идет? Шестой возвращает нас, окей. Еще надо в пятый. Хотя либо в четвертый, может, обратно. Давай пятый. О! Все, пацаны. Don't be ridiculous. Так, окей. Погоди, а куда это меня привезет? Так, нет, туда мне не надо точно. Окей, погнали со мной. Блин. Тоже не сюда. Ясно, мне значит просто наверх надо. Все. Так, второй порт. А, четвертый порт. Понял, еще раз четвертый порт. Понял, отлично. Да ё-моё. Так, ну давай восьмой зайдем. Блин, оно опять сначала. Ну окей, ладно. Так, надо четвертый порт.
Два, четыре. Два, четыре, семь. О, походу, это финалочка у нас тут. Окей. Ясно. Да ё-моё. Что за платформа какая-то тут растет? Я ничего не понимаю, что происходит. Да, физика, конечно. Давай сохранюсь. Так, лямбда. Открой, пожалуйста. Freeman, you finally found us. So this is the guy. We thought you'd never make it. This is the supply depot for our first survey team. Quite a few handsome specimens were collected from the border world and brought back this way. Before the survey members started being collected themselves, that is. We suspect there is an immense portal over there, created by the intense concentration of a single powerful being. You will know it when you see it. I hate to say this, Gordon, but you must kill it if you can. Yeah, you'd better kill it. Of course, you owe us nothing, Mr. Freeman, but you've come this far. You know as much about these creatures as anyone. Enough to know that if you don't wipe it out, there won't be much for you to come home to. Yes. So, if you're willing, my colleague is waiting for you at the main portal controls. He will open the gates for you, Mr. Freeman. Do hurry. Don't forget to gear up. And I'll cover you while you're waiting for that portal to warm up. Okay, so the final portal is gonna be open. О. Все, final. Все, финалочка, финалочка. Блин, почему не придумали субтитры тогда, а? Слушай. Что мешало субтитры запилить? Hello, Freeman. I'm up here. Practice your long jump if you must, but hurry up. Practice your long jump. Так, а что ты хочешь? Ой. А я могу? А, я моментально умираю, понял. Окей. Now, the process is complicated, and once it's begun, I must not be interrupted, or I will have to start all over again. Don't enter the beam until I give the okay. Understood? I will begin.
Давай, все, начинаю. Все, я сохранился. Финал, финал, финал. Ну, мне кажется, за стрим я должен пройти потом дзен. Да, вот этот головастик, помню. За говно. Что происходит? За бред, что здесь делать надо? Что за бред? Ну рушится эта хрень, что дальше? Что за... А можно чуть дальше назад? Что вот это за херня? Ну давай здесь... Потому что я ебу вообще, блядь. Процесс is complicated, and once it's begun, I must not be interrupted, or I will have to start all over again. Don't enter the beam until I give the okay. Understood? I will begin. Окей, давай здесь сидеть. Ну что он говорит? Меня нельзя interrupted, меня нельзя, чтобы меня отвлекали. Потом, наверное, сейчас надо просто тут стоять и оборонять его. Да? It's ready. You must go. Now, not yet, Freeman. Ебать. Ой. Да, наверное, в те времена там башню бы снесло бы тебе от такого. Круто. Очень круто. Прям настолько круто, что прям больше уже играть не хочется.